Привет всем автолюбителям, подписчикам, гостям канала. Пришла посылочка с лайдером. Заказывал лебедку. Пришла вот такая лебедочка с рычагом, храповая, 4 тонны, длина троса 3 метра. Буду разбираться, как она работает. Выглядит вроде бы как ничего, поцарапанная, правда, но ничего страшного, лишь бы работала. Для чего я ее приобрел, покажу в следующих видео. Уверяю вас, будет очень это интересно. Ну а теперь всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока.